Хідноєвропейські Канни саме так уже сім років називають один з найбільших кінофестивалів, який проходить в Україні. Одеський міжнародний кінофестиваль щороку збирає кінокартини з усього світу, які змагаються за головний приз Золотий Дюк у кількох номінаціях. Його також вручать тому режисеру, чия стрічка найбільше сподобалася глядачам. В окремих категоріях переможців конкурсу визначає міжнародне та окремо українське журі. Одесь. Кінофестиваль це справжня подія для приморського міста. На ньому зустрічаються українські та закордонні актори, режисери та зірки шоу-бізнесу. І в гостях сніданку Вікторія Цігібко, президент Одеського міжнародного кінофестивалю. Вікторія, вам доброго ранку. Доброго ранку. Так, Фестиваль проводиться восьме. Правильно, да. Восьмой раз мы проводим Одесский международный кинофестиваль с 14 по 22 июля. Но официальная презентация будет сегодня, и, у вас начинается презентация с снеданку. С днем пресс-один. Чем вражатыма цьогоречный кинофестиваль? Ну, во-первых, больше фильмов. То есть каждый год мы привозим эксклюзивных более 100 картин. В этом году это 120. В прошлом году было 114. Это значит 500 показов на основных всех площадках в Одессе. Мы уже не вмещаемся, поэтому аудитория фестиваля, я думаю, что в этом году вырастет, созда 20 тысяч человек, еще больше, так как мы присоединяем еще несколько площадок. Важно не пропустить 15 число, 15 июля. Это показ, специальный показ на Потемкинской лестнице. Это именно то, по чем нас знают во всем мире. Показ открыт на 15 тысяч Человек. В этом году впервые за всю историю Одесского международного кинофестиваля будет французский фильм э, «Дювелье. Э, Дамское счастье». Впервые, так что не пропустите, уникальное возможность. Также впервые Меца Сопрано, французская известная певица, будет сопровождать симфонический оркестр. Это даже абсолютно бесплатно для всех, кто будет на Одесском кинофестивале, всех гостей города и их приезжих. Мне Безголовных... это абсолютно уникальная подия, про еще, наверное, рассказала пани Виктория. Тем больше, что на реставрованной лестнице. для Абсолютно бесплатно. Это такой социальный показ, где мы обучаем э, при... всех, кто приезжает в Одессу. Гостей фестивале и жителей города. Приобщаем к большому кино. Это 1930 год. Фильм «Черно-белый». Один из последних фильмов э, французских черно-белых фильмов. Так что не пропустите mm -hmm. эту уникальную возможность. Ну наверное, нас будут знать во всем мире, как э, вошедшая в книгу Рекорда Гин конкретно по этому большому показу, который уникальный, ничего в мире подобного мы не знаем. 15 тысяч человек на Потемкинской лестнице, которая также является сокровищем европейского киноискусства. Ну, безумно, статус якость э, кинофестиваля, частности, Одесского международного кинофестиваля, визначается не только конкурсной программой, якость самих киностричок и за кордонах, и украинских, але и жюри. Кто этого раза будет в жюри? Э, совершенно уникальный состав жюри, всегда он разный. В этом году я только нескольких назову, кто будет членом жюри. Это Пицольд, один из самых ярких э, режиссеров и продюсеров европейских любим, любимец Беринали и других кинофорумов. Агнешка Холланд будет гостем, гость, специальным гостем Одесского кинофестиваля. Агнешка Холланд, я наверное всем известна, она неоднократно номинировалась и на «Оскар», и на «Бафту», получала призы Берлинского кинофестиваля. А также, возможно, кто-то знает, что она также участвовала в съемках «Карточного домика», то есть сериальная тема сейчас очень актуальна для нас. И, конечно, Рима Зюбина, это украинская актриса, одна из номинантов в множество премий в этом году на первой в истории Украины на премии «Золотая дзига» Украинской киноакадемии, которая также была нами создана впервые в 2017 году. Я, как будут представлены украинские сучасные кинематограф, кто представляет, какие режиссеры и как вы оцениваете? 2010 года большой, большой прыжок в развитии украинского кинематографа. В этом году выделено на поддержку украинского кинематографа более 500 миллионов гривен. Мы это видим по качеству фильмов, которое меняется с каждым годом. Потому что практически это прыжок из нуля в 263 картины, которые были представлены в украинский национальный конкурс в этом году на Одесский международный кинофестиваль. То есть цифра 263 это и полный метр, это и короткий метр, и документальное кино это серьез, серьезная заявка на успех. Нам нужно больше времени нужно больше а, возможностей для украинских кинематографистов готовиться, обучаться. Да. Именно этим занимается такая мощная платформа коммуникационная, как Одесский международный кинофестиваль. Туда приезжают а, из, самые известные деятели мирового, миров, мирового кино, мировой киноиндустрии. Это продюсеры, режиссеры. Мы делаем ставку на индустриальную программу, программу, которая самая мощная в Украине. То есть ничего подобного нет. Это и питчинги, и work in progress, и возможность пообщаться лично с лучшими деятелями миров, мировой киноиндустрии, лично познакомиться, поприсутствовать на мастер-классах, задать вопрос и сформировать тот необходимый нетворк, который нужен нашим кинематографистам, чтобы э, войти в мир э, кино, международного кино. Виктория, вы, ну, вы расскажете о тех людях, которые являются специалистами в кинематографии, люди, которые, ну, богемы, скажем так. А вот зрители обычно нас смотрят и думают, в Одессу поехать, не международный кинофестиваль, как туда попасть? Вот эти вот локации, какие-то фудкорты какие-то, пообщаться с со звездами. Виктория, это да, Это все абсолютно открыто. То есть у нас... Для всех. Абсолютно открыто для всех. Помимо бесплатных показов, которые я говорила, можно абсолютно по адекватной цене, тоже цене, которая во всех кинотеатрах приобрести билеты. Кстати, это уникальная возможность у нас на фестивале, так как на других кинофорумах цены на билеты фестивальные значительно дороже. У нас цена не меняется, такая же, как на в основных кинотеатрах эм, на Украины. Это тоже очень важно. Так как это уникальная возможность посмотреть эксклюзивное кино, которое, я еще раз хочу вот отметить этот факт, uh -huh. что не выйдет практически все фильмы, которые мы привозим в этом году, это 120 фильмов. Они не выйдут в прокат в Украине. Поэтому это уникальная возможность только там и mm -hmm. только в период Одесского кинофестиваля с 14 по 23 июля посмотреть уникальные фильмы. Это классное зрительское кино, интеллектуальное, умное, интересное, которое заставляет думать и развиваться всем, кто присоединится к Одесскому международному кинофестивалю. Сейчас это очень модно и в тренде, так что приезжайте, резервируйте первые последние выходные вообще все время, потому что посмотреть 120 уникальных картин на 500 mm -hmm. показах практически во всех кинотеатрах города Одессы – это уникальная на самом деле возможность. Вы сказали, то, что будет серіали, Це через те, що це тренд зараз. що, в принципі серіал так само розвивається і може бути умним, унікальним і навіть навчити багато, чому зараз їх справді зараз багато з'явилися в Україні, які ми там купуємо і в принципі які це будуть серіали на Одеському міжнародному кінофестивалі? Да, Марин, спасибо. Конечно, серіальне движение очень мощно активно развивается сейчас. Ну, кто б к нему мира, уже не це і Вуді Аллен, і всі мабуть, одні з известных режисерів мира, і которые вошли при в історію мирового кіно, вони снимают кино, сериалы совместно с разными а, большими платформами, Netflix и другими. Поэтому mm -hmm. у нас в этом году, во, во, второй раз, в прошлом году мы это старт, а, стар, стартовали, в этом году продолжаем, будет представлен сериальный, а, сериальный конкурс, 6 сериалов, в том числе один украинский. Мы заявим это в самое ближайшее время. Мы делаем совместно это с известным а, фестивалем, который специализируется только на, а, на сериалах. Я думаю, что будет очень интересная возможность для всех наших mm -hmm. украинских кинематографистов познакомиться, войти в мир международных а, сериалов, выйти на международную арену. Ви сказали про те, що кіно це унікальне, і воно не буде в прокаті українському. А серіали вони можуть з'явитися в українському прокаті. Тоже ні навірно не появляється в Помі помімо українського. Не, не поки, Тось, крім а, українського. Якщо канали закуповують. Канал, якщо канали так. Да, але поки в планах этого немає, возможно, що то появиться. Ну я сподіваюся, що український серіал, який буде адніми представлений представлених серіальному конкурсі, точно а, буде показаний. І на сам кінець кінофестиваль починається з червоної доріжки. Можете сказати, хто там буде, кого можна побачити і нашим глядачам сфоткатись селфі, автографи. Да, но ну, на красной дорожке будет, во-первых, более 300, более 300 кинопрофессионалов, актеров, режиссеров, звезд, которые приедут и привезут лично в Украину на Одесский международный кинофестиваль. 120 новых фильмов, которые будут представлены на фестивале. 14 число открытия, 22 число закрытия. Пожалуйста, не упустите уникальную возможность приехать и присоединиться к Одесскому международному кинофестивалю. Это на самом деле эксклюзивное, важное для Украины, не только для Украины, событие, которое происходит летом в Одессе в июле 14-22 июля. Отлично, перед открытым Одесским